Всем привет, дорогие друзья, с вами я. Название канала. Сегодня я буду активировать чехарду в My Singing Monsters. Сейчас, пока загрузка пройдет, я остановлю видео и продолжим. В общем-то, все, я перебрался, так скажем, на My Singing Monsters. И вот у меня новый монстр, последний для чехарды. Обращайте внимание, это мой попугайчик. Вот, у меня для чехарды уже все монстры собраны. Остался только один. Помещаем. Отправляемся на остров Янтаря. Инкубации. Все, сосуд готов. Теперь осталось только поместить его туда. Наслаждайтесь зрелищем, что ли. В общем-то, теперь у меня скоро будет чехарда. Ускорять или не ускорять, я сейчас немного подумаю. Подождите. В общем-то, я подумал и решил, что ускорять я ее не буду, потому что, во-первых, у меня еды нет пока что для того, чтобы ее прокормить там до хотя бы, 10-го левела. Это первое. А второе, у меня бриллиантов не хочу тратить. Так что в следующей части, которая выйдет через полтора, чуть больше, чем полтора дня, я тогда, возможно, ускорять за бриллианты, там будет меньше буду ускорять. Ждите. С вами был Папка Грома. Подписывайтесь на канал с колокольчиком, ставьте лайки и всем пока.